Ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Мир вам, милость Всевышнего и его благословение. Недавно в Карачаево-Черкесии открылась школа джигитовки и верховой езды. Рассказывает наш специальный корреспондент Андрей Шелков. В течение тысячелетий лошадь была незаменимым спутником человека. Веками на Северном Кавказе горцы относились к коню как к самому дорогому и верному другу. За последние десятилетия в Карачаево-Черкесии возродилось племенное коневодство. В этой области республика лидирует по всей России. Сегодня здесь насчитывается 25 тысяч лошадей карачаевской породы. Полгода назад в Карачаево-Черкесии открылась спортивная школа «Ас-Салам», в которой на жеребцах карачаевской породы обучают всадников джигитовки – верховой езде с элементами акробатики. Это возрождение древнейших традиций карачаевского народа. Джигитовкой занимались всегда испокон веков. Занимались очень серьезно. С первых дней открытия конно-спортивной школы от желающих овладеть искусством джигитовки не было отбоя. Отбирали самых выносливых и способных учеников. Начинающих наездников тренирует и обучает конным трюкам опытный жокей из Волгограда Степан Щеглов. Представители разных религий живут в мире и согласии. Их объединяет общее дело. Мы все мусульмане, только один православный у нас тренер, который, вот он, где он стоит, все подал, вот он там стоит. Никаких разногласий, ничего такого нет. Вполне все нормально, дружелюбно. Многие из наездников школы Ас-Салам только здесь впервые оказались в седле. Для того, чтобы понять характер лошади и освоить трюки конной акробатики, обычно уходят годы. Начинающим джигитам из Карачаево-Черкесии для этого потребовалось всего несколько месяцев. Буквально через 3-4 дня показанный трюк усваивается и идет отработка. Скорее всего, это генетическое, наверное, действительно в генах заложено. Ребята все те же самые, как бы прямые потомки тех джигитов, кто это делал. В 30-е годы прошлого века карачаевские джигиты выполняли сложнейшие конно-акробатические трюки. Сегодня руководство школы Ас-Салам, ее тренер и начинающие джигиты-наездники стараются возродить мастерство, которым владели их отцы и деды. В ближайшее время мы планируем ввести пролаз под живот и пролаз под шею, что как бы более зрелищное, более опасное и сложное. Издавна каждый мусульманин верил, что лошадь дарована ему Всевышним, который создал это животное из южного ветра, научил летать без крыльев и подарил людям. И в наши дни гнеды и карачаевские жеребцы остаются незаменимыми друзьями и спутниками для каждого горца. Уже в будущем году наездники из Карачаево-Черкесии планируют принять участие в общероссийских и международных турнирах по джигитовке. Андрей Шелков, Казимир Казиханов, телеканал «Россия» из Карачаево-Черкесии.